по трассе вот идешь там на какую-то маленькую почка, волна какая-то, тук-тук-тук-тук-тук. Ну вот смотрите, друзья, что я обнаружил. То есть на верхнем рычаге он немножко ходит туда-сюда, вот, немного. Тут стоит 14-й длинный болт. И когда, то есть я менял сайлентблоки месяца 4 назад, полуретановые я поставил сюда, и на развал поехал, то есть мне развал сделали, ну я ходовую проверил, все нормально, только сайлентблоки поменял. И когда я начал затягивать вот эту гайку, то есть я тянул, и как бы вроде как резьба закончилась на ней, вроде затянул, но она еще как-то проворачивалась вместе с болтом. И я как бы так оставил, потому что уже туго было. И, видимо, они немножко присели, понимаете, и чуть-чуть, потому что уже резьбы нету. Сейчас я хочу подложить вот такие шайбы. Вот такие 14 шайбы, как бы довольно толстые. Ну, еще можно будет, вот я сейчас гайку вот эту откручу, подкину сюда шайбы и опять ее затяну уже посильнее. Ну, а так вот она немного болтается, вот этот вот стук оно дает. У меня до этого тоже, как бы, я когда уже разбирал, смотрю, верхний рычаг болтается. Вот поменял сайлентблоки, опять затянул, видите, видимо, опять надо его просто подтягивать, а у него уже закончилась резьба. То есть вот что я хочу сделать. Тоже смотрите у себя, может тоже будет такая проблема.